снова здравствуйте, гости, зрители, подписчики моего канала. С вами я, Фликс. Сегодня мы точнее, продолжать играть в нашу всеми любимую игрушку под названием Cats. Извините, что очень долго я не выпускал видосики, как-то у меня на это были причины. Сейчас мы давайте... Я вижу, что вам нравится эта игра. Вы ставите много там просмотров, лайков, очень много. Это мотивирует меня к съемке все новых и видео. Так, давайте мы соберем наш ящик. У нас в легендарном ящике дрельно выпало. Неплохо. Скутер, то, что нужно. Сейчас поменяем. Циркулярочка. Маловато что-то. Классика. Ну кому-то и надо, это классика. Я не пойму. И комплект мощности. Сойдет. Так. Жить в чемпионате. Окей, так. Давайте соберем мы, точнее, детали от спонсоров. Также нитро. Маленькая так циркулярочка. Шкив. Титан. Жало и пила. Ой. Второй комплект здоровья плюс 108. Неплохо, неплохо. Я так скажу. Давайте откроем еще наши ящички. Здесь у нас есть 3 короночки. Классика она выпадает. Пила она выпадает. Пила точнее, импульс. Неплохой. И циркулярка, наверное. Да, все. Давайте откроем теперь наш супер ящик. С 3 коронками. Так, валунчик. Циркулярка. Неплохая такая себе. У меня есть и получше. Бигфут. Нормасик так. Шкив. Ракетница. И ковш. Нет, еще что есть. Диск. И лазер. Офигеть. На титан. То, что нужно. Вот такой вот. У меня сейчас танчик. Такой чёрненький. Давайте сейчас я поставлю новый. Бигфут. Вот. 240 жизни. Нифига себе. Даже очень много. 185, здесь 35. Вот давайте поставим вместо этого Бигфут. Она поливает очень много жизней. Нифига себе. Четенько, четенько. Вот такая вот у меня конструкция. Значит, поставлю ящик. Здесь что запинаюсь. Тем не менее, у нас уже бронзовая лига. Какое место? 25-е, да? Почему? Неплохо, неплохо. Так, на 25-м месте. Бронзовая лига через день. Чемпионате. Что у нас здесь по чемпионату? Давайте. Сейчас мы пройдемся по нашим противничкам. Думаю, завалим. Так, сейчас мы ее перелетим. Да, есть. Ай, блин, ну почему он откатил? Ой, все. Вот так вот надо. Да, есть. Мы его завалили и тем самым отобрали нам медальку. Что нам поможет перебраться в наш топчик. Так, и здесь никого. Давайте пойдем на этого. Здесь вопрос, завалю я его или нет. Этого нет, наверное. И он слишком мощный. Так, окей. Давайте попробуем этих, что ли, завалить. Здесь титан. Я титан ненавижу. Да. Блин, не отберем мы наши все медальки, так думаю. Какую бы нам такую конструкцию сделать? Вот этого мы сейчас на изиче завалим, думаю. Да, так вот и происходит. Отобрали мы всего лишь наши 2 медальки и больше ничего, да? Новый, так. Давайте, не знаю, танк новый создать. Давайте
сейчас не играю по-прежнему. Вот она. Моя ракетка с усилениями. Так. Сейчас переметнусь на паузу и быстро к вам вернусь. Так, ну что ж, мы продолжаем. Склада вот такой вот танчик. Мы сейчас проверим, завалим их или нет. Сейчас. Давайте сначала Ича. Ича так. Ну нет, его скорее всего нет, потому что у него. Да. Мы ему сколько оставляли, сколько и оставляем в жизни. Давайте попробуем на этого, что ли. Я думаю, этого скорее всего мы тоже не замочим, да. Блин, нет вот таких вот годных конструкций, в принципе. Давайте сейчас будем пытаться что-то строить. Я не знаю. Что сейчас будем выдумывать. Может, на катере попробую. Я даже не знаю. Сколько легендарных вещичек есть. Здесь. Это все это не то, но у меня только один железный катер мой. Больше ничего, в принципе. Я даже и не знаю. Ну, давайте, короче, сделаем по-прежнему нашу конструкцию старую. Какая у нас была. И пойдем мы потащим в обычные бои. Так, баллончик. Где моя циркулярка? Где моя циркулярочка? Любимая, так. Это нет, нет. 106 не то. Где моя циркулярка-то? Она, по-моему, здесь где-то должна быть, да? Где же? Ну так, вот. 246 урона у нее. Так, давайте вот так вот. Где мое нитро? Нитро. Какое лучше? Есть. Обе неплохие. Такие, так, давайте наши колесички прицепим, точнее. Наши бигфуты. Так, сколько на жизни? 925. Неплохо, скажу. Давайте покатаем в обычные бои, бананы выбиваем ящички и так далее. Думаю, этого нет. У него лодка, да. Его не... Нет, смотрите, завалили. Спокойно так. Завалили, это хорошо. Так, ящик у нас. Сейчас будем на него набивать короночки. Я перелечу, в принципе, да. А, нет, не Да, смотри. Опять я его завалил. Потому что мощная конструкция. Сколько-то нужно на 25 место. Ого, 19 штучек. Ничего себе. Так, а это что у нас? Ну, здесь мы... Да, здесь мы... Вот, блин, ненавижу, когда он переворачивается. Это больше всего бесит. Вот, у нас уже короночка есть, наш данный ящик. Так, она есть. Еще две, и на следующий нужно будет так. Здесь, конечно, сложный вопрос. Я лодку эту могу не перелететь. Вот эту в самый раз, думаю, да? Да, вот мы ее перелетели, вот так вот завалили. Вот. Просто как ниндзя. Сзади подкрались и все. Блин, эта конструкция меня очень-очень радует, в принципе. Она очень классная. Мы тоже выиграем. Да. Все есть. Слазь только ждать, пока он поедет. Опа, тычка, 2 тычка, 3 тычка и все. И опять забираем этот бой. Да. Скоро у нас уже будет 19 тысяч рейтинга. Что не может не радовать. Так, что-то переворачивается. Давай быстрее едь сюда. Вот эта конструкция против тех, кто играет
играет с лазерами и с ракетами, она вообще, да и в принципе для всех. Вот только не перелетает оно, по-моему, Титан, да, и лодку сильно высокую, вот такую, например, не знаю, завалю его. Еще и перелетел, нифига себе. Так, завалили мы его. Получаем 55 рейтинга, что очень хорошо. Что? То есть у меня было 28 уже, да? Апаемся понемножечку. Здесь сложный вопрос, но я его завалю, да. Так, мы перелетели, встали на колеса и все. Это изи. Этот раунд мы забрали. Так. Плюс коронка на ящик. Это очень хорошо. Пойдем в следующий бой. Так. Здесь я его не перелечу, по-моему, да? Вот этого, думаю, сможем это. Да, есть. Блин. Так вот. Все. Отхватил у нас люлей. Так, двигаемся дальше. У нас уже, тем не менее, 19 тысяч рейтинга. Что очень хорошо, блин. Это очень сложный. Если даже не знаю, нет, это я тоже думаю, не вымочу здесь. 2 нитро вообще. Ну давайте попытаемся, так сказать. Ну да. Да. Мы его вымочили без особых усилий. Давайте двигаться дальше. Еще где-то пару боев сыграет, и на сегодня уже думаю будет хватит. Будет хватит уже. Так, пилка у него. Что еще есть? Думаю, ну, должны справиться. Да. Да ладно. У него, наверное, заду Бигфут стоял, что ли? Я не рассмотрел его конструкцию. Ну да ладно. Давайте дальше. Здесь нитро вообще мощная нитро. Циркулярка сколько-то наносит. Так, этого... Да перелечу спокойно. Да, еще ты куда... Блин. Здесь плохо сейчас. Меня к стене придавит, наверное, да? Да. Ну нет, вот смотри, ну смотри. Нет, давай тычку. Блин! Да ладно, вы серьезно. Осталось всего лишь 2 победы до коронки. Ладно ж, а на сегодня серия подошла к концу. Не забывайте ставить лайки, подписываться на канал. С вами был Фликс. Всем покусики.